Холодной буквой трудно объяснить варенье дум. Нет звуков у людей, довольно сильных, чтоб изобразить желание блаженства. Пыл страстей возвышенных я чувствую, но слов не нахожу, и в этот миг готов пожертвовать собой, чтоб как-нибудь хоть тень их перелить в другую грудь. Это был фрагмент из поэмы Михаила Юрьевича Лермонтова 1831 июня 11 дня, который включен в книгу Максима Привезенцева «Шотландский ветер» Лермонтова. Здравствуйте, меня зовут Вера, и сегодня я расскажу вам об этой книге. Для начала, мне кажется важным ответить на вопрос, почему, собственно, «Шотландский ветер» Лермонтова, как Шотландия связана с русским поэтом. Дело в том, что род Лермонтовых происходит из Шотландии. В 1613 году один из представителей этого рода, Джордж Лермонт, был взят в плен войсками князя Дмитрия Пожарского и перешел на службу к царю Михаилу Федоровичу. Приняв в православие имя Юрия Андреевича, он стал родоначальником русского дворянского рода Лермонтовых. Так получается, что Шотландия – это страна предков Лермонтова, хотя сам Михаил Юрьевич там никогда не был. И автор этой книги, мотопутешественник Максим Привезенцев, решил посмотреть на биографию русского поэта именно с этой шотландской стороны. Сама книга представляет собой компиляцию из двух частей. Первая часть – это художественный пересказ биографии Лермонтова, самых ярких эпизодов его жизни в Средневековье, в Петербурге, на Кавказе. А вторая часть – это путешествие самого автора Максима Привезенцева по Шотландии, его впечатления и его разговоры с разными интересными людьми. И так получается очень интересный текст, который совсем не скучно читать. Также ему добавляет особых красок наличие иллюстраций. Это цветные вклейки, фотографий замков, шотландской природы, работы русской художницы, встреченной автором в путешествии по Шотландии. И вот из этого всего состоит книга «Шотландский ветер» Лермонтова. Также я вначале самым цитировала вам поэму 1831 июня 11 дня, с которой тоже связан один очень важный элемент этой книги, а именно перевод этой поэмы на английский язык, который как раз состоялся по итогам путешествия автора по Шотландии, где автор встретил человека, решившего перевести русскую поэму на свой родной язык. И это, конечно, тоже добавляет этой книге уникальности. Для меня «Шотландский ветер» Лермонтова стал хорошим примером увлекательного разговора о классике русской литературы, того, как благодаря необычному взгляду и простому тону классик предстает перед нами живым и новым. Но вам предлагаю сделать свои выводы.